bounce. Соплей не нравится, не ешь. Канеки-кун больше не такой, как раньше. Стал самим собой и никакого фальша. Он заново в хаосе рожден. Истинный хищник внутри взял верх и занял трон. Канеки-кун покидает 20-й район. Да, одноглазый ублюдок. И начинает плавить зимний сезон. Прости, только Чан, но он больше не вантейка. Для него теперь ты враг-злодейка. Следователи Кулей тоже в панике. Дело в руки берут большие начальники. Похоже, мы проигрываем. Они боятся не просто Гули, бери шире. Их не... У нас нет мотобат. Я привет, пацаны. Ты едешь, говори в карту, задолбал. Тут музыка едет. Ты снимаешь? Да, идёшь. Ванёк, куда едете? Мотивище. Пожелаю нам удачи. Ой, почти. Мотованька. Не так же. Мотованик у меня жена. Где нас слева? Что, чисто сзади? Чисто. Точно чисто? Скорость большая для первой передачи. Окей, давай посмотрим, что слазь. Слазь. Что там? Что-то здесь же брякнуло. Нет, нормально. Что сзади? Что? Давай садись. Ай, развернусь давай. Что сзади? Оба! Садитесь. Моточеловечек. Где моя мото, братва? Сейчас она придет. Песочек надо убрать. Поворотнички по правилам. О, давай мы зловрубим. А, стекла! Что же делать? Давайте. Следующий видос будет через 5 лайков. Давайте. Да. Едем, в селуху на дискотеку. Куда едем? Куда едем Во скорее? второй базар. О, папа. Сзади, сзади. Что сказал? Здравствуйте. Я вам здравствуйте сказал. Третий. Что справа осталось? Чисто все. Чисто? Нет, есть. Я ж чувствую.
не толкай, не толкай. Вот лед лучше сломай. Лед сломай. О, хотите им сломать? Ладно, давай назад двинем. Подожди, не двигай, не двигай. Ладно, двигай. Все. Садись. Пацаны, продолжаем. Извините. Дороги просто говно. Да, понимаете? Мухосран. Че, реально надо? Наверное. Что у меня с коробкой?